Как питаться правильно? Соблюдайте баланс калорий. Энергетическая ценность рациона должна соотноситься с вашими Я даже энергетическими не знаю. затратами. Контролируйте свой вес. Регулярное взвешивание поможет контролировать массу тела и своевременно корректировать питание. Ограничивайте простые углеводы и насыщенные жиры. Это сахар, фруктоза. Насыщенные жиры в избытке вредны для здоровья. Практикуйте осознанное питание. Ешьте медленно и используйте небольшие тарелки, чтобы контролировать количество съеденного.